Йо-йо, ребят, всем привет! С вами Никита, и я рад приветствовать вас на своем канале. а Сегодня на улице очень плохая погода, там все течет, все тает за плюсовой температуры. На улице появляются лужи. Мне такая погода не по душе. И сегодня попытаюсь вас бодрить, собрать, так сказать. И сделаю я попробую это сделать с помощью своей рубрики вместе со мной. А, вот, и в этой рубрике я буду вам рассказывать о событиях, которые произошли в моей жизни, интересные для меня, надеюсь, также интересные для вас. И попробую перенести в вас в это событие. Выпуск я хочу посвятить молодому, талантливому и харизматичному русскому грузину ⁇ Встречайте на Реви. И немножко о нем. Это артист, который участвовал в шоу ⁇ Голос ⁇ также он участвовал в шоу X Factor и, наверное, самое важное, ну, по крайней мере, для меня, он представлял нашу страну на международном конкурсе Новая волна 2014 года. И вот недавно это было в среду 10 декабря, а я был на презентации его дебютного клипа на песню «Фрау» И давайте я немножко расскажу о съемке этого клипа и о клипе в целом. Снимали мы где-то, наверное, в конце октября в начале ноября. И да, я забыл вам раньше, ранее сказать, что я тоже принимал участие в съемке клипа. Небольшое одно принимал. И снимали мы на улице в холодную вот эту погоду, когда был полный дубак. Но мы танцевали, двигались, и было вроде не так и холодно. А, и, как вы понимаете, съемка клипа предвещала общение с Надаром знаете, я всегда думал, что Надар, ну, такие как Надар, это люди более известные, более выше по рангу обычного человека. И я думал, они такие более, ну, как сказать, на пафосе. А он общался с нами как с равными, мы смеялись, шутили. Вот, и вот, наверное, вот это вот общение, вот эта вот обстановка вроде как-то и тоже как -то грела нас на улице, я не знаю. А, ну вот то, что в принципе касается съемки, теперь что касается презентации. А, искали мы с другом это, этот ресторан очень долго, потому что как бы, на сайте ресторана сказали, что ближайший метро Ресторан ресторану Полянка. Но потом как выяснилось ближайший связан метро к этому ресторану The Sad. Так вот, в принципе. И нам от этой полянки нужно было идти до ресторана в форму времени с разными поворотами налево, направо и куда-то еще. Я сначала без навигатора. Он не найдет этот ресторан вовсе, потому что местные не знают, где этот ресторан. Он как бы всех спрашивает, вы знаете, где находится ресторан Васад? сначала нет, тут вообще есть такой ресторан. А, в общем, мы шли по навигатору, где-то по улочка, налево, то направо. Вот и дошли дом, вышли, там были большие двери, в общем, мы поставили подарки, за туалетом вообще, нуждали нам это вообще. Таки мы -за соответственно зашли, нам сказали, что на левый, там будет гардеробная. Я прошел, я потерялся, там оказывается гардеробная была, то что я вообще прошел не из этих тех мне кажется, что вот ну, а здесь гардеробная, ладно, я вернулся, сдал куртку. Наверки там какие-то своеобразные, они не такие, знаете, плоские, удобные, которые можно положить в карман. Они такие огромные, похожие на елочную игрушку. На веревочке. В общем, с ней было неудобно. Мы заняли места за барной стойкой. Сидели, ждали начала. Оно должно было быть в 9. Ну, это так, я так понял, так в 9 должны были собраться гости. Началось, наверное, где-то часов в 10. Но мы не пожалели, что пришли раньше, так как смогли занять место. Потому что сказать, что пришло много народу, это вообще ничего не сказать. Пришел... Было, было много очень гостей из «Голоса». Это такие, как Кирилл Остапов, Арцвик, Артур Бест, Элина Чага. Также был один из наставников голоса, Леонид Агутин, он подошел чуть позже. Вот. И когда нам показали клип, начался как бы концерт Надара. Вот. И вот тогда я услышал его первый раз, как он поет вживую. И знаете, это не то, что как вот показывают по телевизору, или ты смотришь по компьютеру. Это, это живое звучание, да, оно прям наполняет тебя изнутри когда ты стоишь еще близко, и знаете, колонки, они бьют вроде со стороны, и, с двух сторон и ты невольно пропитываешь этой всей музыкой, но его голос, его мощь в голосе, это просто как он держит зал. Он смотрит как бы... Он никогда не пускал глаза вниз, наверх, вбок. Он всегда смотрел в зал. Он всегда смотрел в камеры, в глаза всем. И вот это вот чувство, как вот даже не напряжение, а вот что вот я не знаю, что что-то должно сейчас произойти. И я очень ждал, когда же он споет мою любимую песню в его исполнении, это «Kiss». И когда он вот пел, я думал, надо это заснять. Я начал снимать, и снялось мне всего минут 10, секунд 10, потому что потом я выключил камеру, я убрал карман, и я начал петь, вот подпевать всем своим хриплым голосом, потому что на тот момент у меня она очень болела. Но я пел, я орал и за музыкой, и за другими подпольщинами. Мне в принципе не было слышно. Но я пел. Это была моя любимая песня, и он не спел. Я просто думал, я там вообще умру от счастья. Вот. А... Потом все как-то вроде все ближе подходило к концу. Когда объявили, что мы ну, последний раз вам еще раз показываем клип Фрау. И заканчивая, Я немножко расстроился. Я хотела еще больше натравило, да, больше песен. Ну ладно, это все закончилось. И мы с цветом хотели как-то сфоткаться с Надаром, там такие и в том числе и с Леонидом Агутиным. Но все сфоткались, наверное, кроме нас. Мы такие стеснявые парни. Мы не подошли в наглую, пока они и не смогли прийти и сказать ему сфоткаться со мной в общем мы так и ушли без фоток было неприятно, что я ушел без фотки хотя мне очень хотелось ими сфоткаться ну да ладно, потом есть уйму видео с Надаром и сейчас вам после всей моей болтовни я вам покажу моменты, мои любимые и да, вот, это, в принципе, что я вам хотел рассказать это было очень интересно надеюсь, это так я вас подбодрил сейчас вот эту новую погоду, когда все течет, как я уже сказал. Вот, я не люблю такую погоду. Вчера была офигенная погода, там был, на улице был, была словно сказка, там снег на обед, Я он так и шел как какой-то королевский снежный. Мне это нравилось, Вообще, тьма моя люблю время года. И мне кажется, сейчас я открыл тему. Вот, ну на самом деле уже пора прощаться. И да, ребят, я надеюсь, что вам понравилось это видео. Если это так, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Внизу в описании вы найдете адрес какой-то стороны, где мы были, на сад. Также ссылки на мой инстаграм и твиттер. И сейчас, если этот клип уже вышел в YouTube, то я также выложу туда ссылку на это видео. На этот клип. Вот, и да, ребят. Всем пока.